Ты смотришь в глаза убийцам, ища в них отражение своего сына. Он послал их. Твой собственный Нерон, которого ты возвела на трон, теперь хочет твоей смерти. Что ты чувствуешь? Страх? Ярость? Или леденящую кровь горечь от осознания, что чудовище, которое ты создала, наконец пришло по твою душу? Сегодня ты станешь Агриппиной-младшей и узнаешь, как мать-императрица, стремившаяся к абсолютной власти, стала жертвой собственного творения. Ты появилась на свет в 15 году нашей эры, в самом сердце Рима, в семье, что была воплощением и могущества, и древнего проклятия. Твой отец Германик был героем, легендой, любимцем народа, приемным сыном императора Тиберия, а твоя мать Агриппина-старшая, внучка самого Августа, женщина с несгибаемым характером и гордыней, что пылала ярче императорского пурпура. Твоим миром был лабиринт, где каждый шаг, каждое слово, каждый взгляд пронизывались ядом политики. Смерть твоего отца Германика стала первой черной тенью, что легла на твою еще нежную юность. Официально – болезнь, но в Риме никто не смел верить в случайность, когда речь шла о великих. Слишком много было хищников, видевших в нем угрозу. Твоя мать Агриппина-старшая не скрывала ненависти к Тиберию и его фавориту Сеяну, отчаянно сражаясь за память мужа и за будущее своих детей. Эта борьба была беспощадной. Ты, совсем ребенок, видела, как сильная женщина, твоя мать, бросила вызов безжалостной системе. Но система оказалась сильнее. Она пережила изгнание, голод и, в конце концов, мучительную смерть, предположительно от истощения. Ты, совсем юная девочка, собственными глазами наблюдала, как твоих братьев, Нерона Цезаря и Друза Цезаря, одного за другим уничтожала та же безжалостная машина власти. Они были наследниками, потенциальными императорами, но стали лишь жертвами. Ты видела их падение, их унижение, их гибель. В этом хаосе, в этой кровавой борьбе за выживание ты усвоила главные уроки. Власть – это все, и ее нужно брать любой ценой. Слабость смертельна, доверие – роскошь, которую ты не могла себе позволить. Каждый удар судьбы, каждая потеря лишь закаляла твою волю до состояния стали. В твоей голове уже тогда, возможно, зрела одна единственная мысль. Если ты хочешь выжить и защитить своих, ты должна стать не просто частью этой системы, а ее безраздельной хозяйкой. Твоя молодость была вихрем интриг, где ты отчаянно пыталась найти свое место среди акул, плавающих в отравленных водах императорского двора. Ты вышла замуж за Гнея Домиция Агенобарба, человека знатного, но с мрачной репутацией, жестокого, расточительного, но при этом тесно связанного с императорской семьей. Этот брак был твоей попыткой укрепить положение, найти хоть какую-то опору в мире, который не прощал одиночество. В 37 году нашей эры ты родила сына, Луция Домиция Агенобарба, того, кто войдет в историю как Нерон. Тогда ты еще не ведала, что этот ребенок станет твоим вознесением и твоим проклятием. Но императорская фортуна переменчива, словно осенний ветер. На трон взошел твой брат, Калигула. Сначала, возможно, ты питала надежды на лучшие времена, но Калигула был непредсказуем, безумен и жесток до кровожадности. Вскоре он начал видеть в своих сестрах не просто родственниц, а соперниц и угрозу. Обвинение в заговоре – вот что стало твоим приговором. Это был 39-й год, и ты вместе с сестрами Юлией Ливилой и Друзилой была брошена в пучину обвинений в участии в заговоре против императора. Изгнание на Понтийские острова – это был не просто приговор, это было публичное, мучительное унижение, лишение всего, что ты знала и любила. В ссылке ты потеряла мужа, который умер, оставив сына. Ты осталась без защиты, без положения, без средств, брошенная далеко от блистательного Рима. Эти годы изгнания, вероятно, стали для тебя настоящей школой выживания. Там, на далеком острове, ты могла лишь мечтать о возвращении, лелеять планы мести и оттачивать стратегии. Жажда власти перестала быть просто амбицией, она превратилась в единственный путь к спасению, к безопасности для тебя и твоего сына. Ты поклялась, что никогда больше не станешь жертвой, что никто и никогда не сможет отнять у тебя твою семью и твое положение. Это было время, когда твоя воля окончательно затвердела, а твои амбиции стали несгибаемыми, как римская сталь. Возвращение в Рим после убийства Калигулы в 41 году, когда твой дядя Клавдий взошел на трон, было для тебя не просто освобождением, а началом новой смертельной игры. Ты вернулась, чтобы победить. Твое возвращение в Рим было лишь первым шагом, сделанным на обломках твоей прошлой жизни.
Ты вернулась, но без былого величия, без защиты мужа, с клеймом изгнанницы. Но ты не была обыкновенной женщиной. Ты была Юлией Агриппиной, дочерью Германика, правнучкой Августа. Ты знала, что твоя истинная сила в твоем славном происхождении и в твоей безупречной способности плести самые изощренные интриги. В Риме, где женщины, казалось бы, не имели прямой власти, ты видела, как искусно они могут влиять на тех, кто ею обладает. И твоим путем к власти стал брак. Император Клавдий, твой дядя, был человеком ученым, но физически слабым, хромым, заикающимся. Он был неожиданным выбором на роль императора после безумия Калигулы. Клавдий был уже не молод и пережил несколько браков, последний из которых закончился трагически. Его жена Мессалина была казнена за заговор и беспутное поведение. Трон Клавдия, казалось, жаждал стабильности, наследника, новой императрицы, способной восстановить порядок в его опустошенном доме. Ты увидела свой шанс. Твоя красота, твой острый интеллект, твоя неукротимая решимость – все это было твоим оружием. Ты начала систематически добиваться внимания Клавдия, шаг за шагом опутывая его своими чарами. Как именно? Источники говорят о твоем искусстве обольщения, о том, как ты очаровала его своей харизмой и, возможно, обещаниями стабильности и порядка, которых ему так не хватало после бурь. Несмотря на то, что брак между дядей и племянницей считался кровосмесительным и был запрещен римским законом, ты добилась того, чтобы Сенат изменил закон. Это было беспрецедентно, неслыханно. В 49 году нашей эры ты вышла замуж за императора Клавдия, став его четвертой женой. Этот брак был не просто союзом двух людей, это был холодный политический акт, тщательно просчитанный шаг к вершинам власти. Ты стала императрицей, матерью императорского наследника, которым теперь мог стать твой сын Нерон. Ты больше не была изгнанницей. Ты стала центром власти, тенью, что густой завесой нависла над троном. Но эта тень вскоре должна была превратиться в ослепительный свет, затмевающий самого императора. Теперь ты была императрицей, но этого было недостаточно. Твоя главная цель – возвести Нерона на трон, обеспечив ему то будущее, которое было так жестоко отнято у твоих братьев. Но путь к императорской власти никогда не бывает прямым, он всегда усыпан телами конкурентов. У Клавдия был собственный сын, Британик, законный наследник, рожденный от Мессалины. Британик был моложе Нерона, но его право на трон было неоспоримым, и это делало его твоим главным, смертельным препятствием. Ты понимала, что Британик представляет прямую угрозу. Ты начала действовать тонко, но с железной решимостью. Сначала ты убедила Клавдия усыновить Нерона, даровав ему имя Луций Домиций Агенобарб Нерон Клавдий Цезарь. Это было мощное символическое заявление, уравнивающее Нерона в правах с Британником, а затем и ставящее его выше. Затем ты позаботилась о том, чтобы Нерон получил лучшее образование, лучшую свиту, а его наставниками стали такие влиятельные люди, как философ Сенека и префект притория Секст Афраний Бур. Они стали твоими союзниками или, по крайней мере, гибкими инструментами в твоей грандиозной игре. Но Британик оставался жив, и не только он. У Клавдия были и другие родственники, которые могли претендовать на власть или представлять угрозу для твоих тщательно выстроенных планов. Тацит и Светоний описывают этот период как время, когда ты, используя свое всепоглощающее влияние на Клавдия, безжалостно избавлялась от всех, кто мог стоять на пути Нерона. Возможно, ты подталкивала Клавдия к принятию решений, которые устраняли твоих врагов. Историки указывают на серию изгнаний и казней, которые были чрезвычайно выгодны тебе. Точные детали часто туманны, скрыты за завесой времени, но общий контекст ясен. Любое сопротивление твоим планам или потенциальные конкуренты Британника исчезали с политической сцены Рима. Ты окружала Клавдия своими доверенными лицами, постепенно изолируя его от тех, кто мог бы противостоять твоим замыслам. Твоя власть при дворе росла с каждым днем, подобно зловещему цветку. Ты управляла императорским домом, влияла на назначение, а твои портреты чеканились на монетах рядом с Клавдием. Беспрецедентная, дерзкая честь для женщины. Ты методично, безжалостно расчищала путь для своего сына, готовясь к последнему, решающему шагу. Твои амбиции не ограничивались лишь браком с императором. Ты видела в Нероне не просто сына, а главное – произведение искусства, твое альтер-эго и пропуск к вечной, ничем не ограниченной власти. Ты хотела создать идеального императора, того, кто будет править мудро, но исключительно под твоим чутким, непреклонным руководством. Поэтому ты взяла его воспитание в свои стальные руки, тщательно подбирая учителей и формируя каждую грань его характера. Самым важным выбором был Луций Анний Сенека, величайший философ своего времени, твой давний союзник, которого ты вернула из изгнания.
Сенека должен был обучать Нерона риторике, философии, искусствам, всему, что было необходимо для просвещенного, но послушного правителя. Ты также поставила во главе преторианской гвардии Секста Афрания Бурра, еще одного своего доверенного человека. Эти двое должны были не только учить Нерона, но и направлять его, быть твоими глазами и ушами при дворе, твоими верными стражами. Ты, несомненно, прививала ему не только знания, но и свои жизненные уроки, выстраданные в горниле дворцовых интриг. Уроки о жестокости власти, о необходимости быть сильным, о том, что нельзя доверять никому, кроме самых близких. Ты учила его не показывать слабости, быть решительным, возможно, даже безжалостным, когда этого требовала безжалостная ситуация. Ты, вероятно, рассказывала ему о своем отце, Германике, о его славе и о своей матери Агриппине-старшей, о ее несгибаемой стойкости. Ты хотела, чтобы он был достоин своего происхождения, чтобы он оправдал все твои жертвы, стал твоим идеальным продолжением. Но в этом процессе формирования ты, возможно, упустила нечто важное. Ты создавала не просто императора, а человека, обладающего огромной, опьяняющей властью и потенциально безграничным эго. Ты прививала ему уверенность в собственной исключительности, в безоговорочном праве править. Ты окружала его лестью и поклонением. Ты давала ему все, но при этом, возможно, не давала ему истинной свободы выбора, слишком сильно контролируя каждый его шаг, каждое его дыхание. Ты, вероятно, верила, что создаешь идеальную марионетку, которая всегда будет подчиняться твоей воле. Но каждая марионетка, рано или поздно, стремится перерезать нити. И в случае с Нероном ты, возможно, невольно сеяла семена будущего конфликта, взращивая в нем не только величие, но и зловещий потенциал для тирании. Все было готово. Нерон усыновлен, конкуренты устранены, наставники расставлены. Оставалось лишь одно препятствие – сам император Клавдий. Он становился старым, возможно, уже не таким податливым, и по некоторым свидетельствам начинал сожалеть о том, что отстранил британника в пользу Нерона. Время поджимало, словно песок в клипсидре. Ты понимала, что нужно действовать, пока Клавдий не передумал и не вернул британника в наследники. И вот в 54 году нашей эры Клавдий умер. Официальная версия – естественные причины. Неофициальная же, та, что гуляла по Риму и дошла до нас через скрижали историков Тацита и Светония, была совершенно иной. Говорят, что ты, опасаясь за будущее Нерона, прибегла к яду. Возможно, это были отравленные грибы, его любимое блюдо, поданные ему искусной отравительницей Лакустой. Слишком удобно, слишком своевременно, слишком много домыслов, но слишком мало прямых, неопровержимых доказательств. Тем не менее, подозрения пали на тебя словно черное клеймо. В Риме в те времена такие подозрения были почти равносильны обвинению. Смерть Клавдия была твоим триумфом. Немедленно после его кончины, под твоим чутким, недремлющим контролем, Нерон был провозглашен императором. Ему было всего 17 лет. Слишком молод, чтобы править самостоятельно, но идеально подходящий для твоей роли регента, серой кардинальши, что безраздельно властвует за спиной молодого правителя. Ты, Агриппина, стала самой могущественной женщиной в Риме. Ты правила через своего сына, как через продолжение собственной воли. Первые годы правления Нерона были золотым веком для тебя. Ты присутствовала на заседаниях Сената, стояла рядом с ним, когда он принимал послов. Твое имя звучало повсюду, как эхо твоей власти. Монеты чеканились с изображением тебя и Нерона, что было беспрецедентно, немыслимо. Ты, казалось, достигла всего, чего желала. Власти, безопасности, сладкой мести за все унижения. Рим был у твоих ног, и твой сын, казалось, был послушным исполнителем твоей воли. Ты была императрицей-матерью, реальной, неоспоримой силой за троном. Но каждый пик имеет свой спуск, и твоя тень на троне скоро начнет уступать место его собственному, всепоглощающему свету. Первые годы регенства Нерона, когда ты была его негласным, но фактическим правителем, были временем относительной стабильности. Империя процветала под управлением триумвирата – Нерона, Сенеки и Бурра. При твоем незримом, а порой и вполне ощутимом жестком руководстве. Однако молодому императору, которому ты расчистила кровавый путь к трону, не могло вечно нравиться быть чьей-то марионеткой. Нерон взрослел, и, как любой юноша, он начал тяготиться всеобъемлющей опекой. Особенно он устал от твоей всепроникающей власти, от того, что ты постоянно вмешивалась в государственные дела, от твоих строгих, непреклонных нравоучений. Ты, привыкшая контролировать каждый его шаг, каждую его мысль, не могла смириться с тем, что твой сын начинает проявлять собственную, необузданную волю. Ты, возможно, считала, что действуешь исключительно в его интересах, но он видел в этом лишь отчаянные попытки удержать его на коротком поводке.
Именно тогда на сцену вышли Сенека и Бур. Эти двое, твои когда-то верные союзники, теперь оказались между двух огней. Они были воспитателями Нерона, его ближайшими доверенными советниками. И видя нарастающее недовольство молодого императора, они, вероятно, начали склоняться на его сторону. Они понимали, что Нерон, став императором, всеми силами стремится к независимости, а твоя доминирующая, подавляющая фигура была главным препятствием на этом пути. Медленно, но верно, Нерон, под влиянием Сенеки и Бурра, начал отстранять тебя от власти. Возможно, это началось с малых, едва заметных шагов. Тебе запретили присутствовать на заседаниях Сената, принимать иностранных послов, затем последовали более серьезные унизительные ограничения. Ты была лишена охраны преторианцев, твой доступ к императорской казне был жестко ограничен. Твоя фигура, некогда возвышавшаяся над Римом, стала постепенно уменьшаться в размерах, сжиматься. Ты теряла рычаги влияния, теряла контроль над своим сыном, над своим творением. Это было не просто политическое поражение, это было личное унижение, сокрушительный удар по твоей гордыне, по всем тем немыслимым усилиям, которые ты вложила в его возвышение. Ты видела, как плод твоих трудов начинает выходить из-под контроля, и это лишь разжигало в твоей душе ярость, что грозило разорвать тебя на части. Отстранение от власти было для тебя невыносимо. Ты, Агриппина, женщина, которая привыкла быть в центре всех событий, видеть каждую нить интриги, теперь оказалась на периферии, в глубокой, мрачной тени своего сына. Это было не просто лишение привилегий, это было покушение на твою сущность, на саму твою волю. Ты не могла просто так смириться с этим. Твой сын, Нерон, которого ты возвела на трон, теперь отвергал тебя, словно ненужную вещь. Начался период открытого, ожесточенного конфликта между вами, матерью и сыном. Ты, используя свое влияние, свои связи, свою харизму, всеми силами пыталась вернуть утраченное. Ты, возможно, начала плести собственные интриги, пытаясь настроить сенат, народ, даже армию против Нерона, напоминать им, кто на самом деле возвел его на трон, кто был настоящим архитектором его власти. Ты, вероятно, обвиняла его в неблагодарности, в том, что он поддался пагубному влиянию льстецов, таких как Сенека и Бур, и в особенности его новой любовницы, а затем и жены Попеи Сабины, которая видела в тебе неприступную преграду к своему собственному влиянию. Твоим главным оружием в отчаянной попытке вернуть власть стал Британник, законный сын Клавдия, которого ты когда-то безжалостно отстранила. Теперь ты, возможно, угрожала Нерону, что расскажешь всем о его истинном праве на трон, что можешь поднять Британника как альтернативного кандидата, законного наследника. Это была отчаянная, безумная попытка вернуть себе власть, используя того, кого ты раньше считала врагом. Но этот шаг был невероятно рискованным. Он показал Нерону, что ты не просто недовольная мать, а реальная политическая угроза, которую нельзя игнорировать. Реакция Нерона была жестокой и молниеносной. Британник, которому было всего 14 лет, внезапно скончался, предположительно от яда во время пира. Это событие, описанное Тацитом, стало переломным моментом. Оно показало твоему сыну, что он готов на все, чтобы удержать власть, и что для него нет святых границ. Ты, Агриппина, оказалась в западне. Ты создала монстра, и теперь он был готов поглотить тебя. Конфликт перешел из стадии политического противостояния в смертельную борьбу за выживание. Смерть Британника стала для тебя ясным, леденящим кровь сигналом. Нерон больше не остановится ни перед чем. Твоя жизнь висела на волоске. Теперь он видел в тебе не мать, а опасного, непримиримого врага, которого необходимо устранить любой ценой. И он начал действовать. Первое покушение, которое описывают древние историки, было изощренным и театральным, достойным греческой трагедии. Нерон задумал убить тебя, отправив на корабле, который должен был развалиться прямо посреди моря. Представь себе этот вечер. Ты, ничего не подозревая, садишься на роскошный корабль, предназначенный для путешествия, возможно, для отдыха или для важной встречи. В ночь, когда ты плывешь по спокойным, обманчивым водам, корабль внезапно начинает разрушаться. Механизмы рассыпаются, палубы рушатся прямо под ногами. Ты, Агриппина, проявляешь невероятное хладнокровие и силу духа. Вместо того, чтобы поддаться панике, ты хватаешь обломок дерева и, несмотря на кромешную тьму и хаос, доплываешь до берега. Твоя верная рабыня, думая, что спасает тебя, кричит: «Я Агриппина!», привлекая к себе внимание убийц и погибая вместо тебя. Ты выжила, обожженная, но живая. И эта попытка лишь укрепила твое подозрение и железную решимость бороться до конца. Нерон, раздосадованный провалом, не сдавался. Он понял, что прямые, грубые методы не работают. Тогда он, возможно, попытался инсценировать твою смерть как самоубийство или несчастный случай.
Историки сообщают о другой попытке – специально подстроенный обвал потолка в твоей спальне. Но ты, наученная горьким опытом, всегда была начеку. Ты жила в постоянном леденящем страхе, каждую ночь ожидая смерти, каждый день борясь за свое существование. Возможно, у тебя были свои информаторы, или же просто твоя обостренная интуиция безошибочно подсказывала тебе опасность. Ты избежала и этой дьявольской ловушки. Эти дни были наполнены ужасом и тотальными подозрениями. Ты, некогда всесильная императрица, теперь жила как загнанный зверь, каждую ночь ожидая смерти, каждый день борясь за свое существование. Ты видела в глазах своего сына не любовь, а чистую, неразбавленную ненависть. Ты осознавала, что вырастила не наследника, а собственного палача. Эти неудачные покушения лишь затягивали петлю на твоей шее, но каждый раз ты словно феникс возрождалась из пепла, поражая Нерона своей живучестью и своей дьявольской удачей. После череды неудачных покушений Нерон был в ярости, что граничило с безумием. Твоя живучесть и его позорные провалы становились предметом насмешек всего Рима. Он не мог допустить, чтобы ты продолжала жить, потому что ты была живым напоминанием о его слабости, о его долге перед тобой и о том, что он еще не был полностью свободен от твоей тени. Теперь он был готов на любое, даже самое отвратительное преступление. Финальная трагическая сцена разворачивается в 59 году. Нерон, пришедший в полное отчаяние, решает действовать прямолинейно, без всяких ухищрений. Он посылает к тебе своих людей, офицеров преторианской гвардии, скорее всего под руководством Аникета, того самого, который руководил неудачным корабельным покушением. Ты находилась на своей вилле, у берега моря, возможно, в Баи или Мизене, вдыхая соленый воздух, который, казалось, предвещал беду. Представь себе этот последний вечер. Ты, возможно, уже предчувствовала неладное, но была одна, окруженная всепоглощающим страхом, но не сломленная. Когда убийцы ворвались в твою спальню, Тацит передает твои последние слова, полные ужаса и стоической решимости. «Ударь сюда!» Ты, по легенде, указала на свой живот, на ту самую утробу, что выносила Нерона. Это был не просто призыв к смерти, а горький пронзительный упрек сыну, который стал твоим убийцей. Удар ножом в утробу – символический и невероятно жестокий конец. Ты погибла от руки своего сына, того, кого ты возвела на трон, ради кого ты пожертвовала абсолютно всем. Твоя смерть была тщательно инсценирована Нероном. Он объявил, что ты покончила жизнь самоубийством, обнаружив свой заговор против него. Твое тело было кремировано в ту же ночь без всяких почестей, словно тело преступницы. Так закончилась жизнь одной из самых могущественных, амбициозных и, несомненно, трагических женщин Римской империи. Ты, Агриппина-младшая, была творцом Нерона, его проводником к власти, его непримиримой защитницей. Ты, с детства закаленная в горниле дворцовых интриг, искала в абсолютной власти единственное спасение и безопасность для себя и своего сына. Ты отдала Нерону все – свои амбиции, свой острый ум, свою безжалостность, чтобы сделать его великим. Но в итоге твоя удушающая любовь и неистовая жажда контроля создали не послушную марионетку, а монстра, который сбросил оковы и поглотил свою создательницу. Твоя история – это не просто сухая хроника интриг. Это глубокая, пронзительная, трагическая драма матери, которая, стремясь создать идеального правителя, невольно породила того, кто уничтожил ее саму. Это суровый урок о том, что самая сильная воля может стать причиной самого страшного падения, а самая ревностная любовь, переплетенная с неутолимой жаждой власти, может обернуться кошмаром. Твое имя навеки останется символом той зловещей иронии, когда собственное дитя становится палачом.